Кашель является защитным механизмом очистки наших бронхов и трахеи. Если кашель редкий, то служит удалению слизи и не является признаком болезни. Здоровые дети покашляют до 15 раз в день, что не должно волновать родителей. Различают следующие виды кашля. Остро возникающий кашель, затяжной кашель, который длится 3 и более недель, рецидивирующий, то есть возвращающийся кашель, кашель, возникающий периодически, и длительный постоянный кашель. Все виды кашля связаны с выбросом слюны в воздух и требуется обезопасить окружающих людей от заражения при нахождении в помещении. Лучше всего с данной задачей справляется ультрафиолетовый рециркулятор. Раньше такое оборудование стояло только в лечебных учреждениях, но сейчас оно доступно и в розничной практике. Все рециркуляторы имеют одинаковый принцип действия. Зараженный воздух с помощью вентилятора прогоняется через камеру, в которой находится специальная ультрафиолетовая лампа. Излучение убивает бактерии, и воздух выходит из рециркулятора очищенный от инфекций. Рециркулятор можно установить в любом помещении. Он совершенно не опасен для детей и взрослых и показан к применению даже в детских садах и других образовательных учреждениях. В следующих выпусках будет подробно рассказано о рециркуляторах, их видах, как выбирать рециркулятор и где его лучше поставить в помещении.